Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, дорогие братья и сестры. Пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, говорил, что после чихания нужно поблагодарить Всевышнего Аллаха, сказав «Альхамду лилляхи раббил аламин». И ученые доказали, что когда человек чихает, во время чихания все функции организма останавливаются, и даже сердце останавливается. И после того, когда человек чихнул, у него очищаются все дыхательные пути, и человек получает облегчение, и после этого он благодарит Всевышнего Аллаха. Альхамду лилляхи раббил аламин. И тому человеку, который услышал, что после чихания человек поблагодарил Аллаха, нужно сказать «Ярхамук Аллах».